25 апреля в Запорожье должен состояться областной туристический форум. Каким он будет, решали на заседании рабочей группы. Вот в Австрии, говорят, доля туризма в объеме ВВП составляет 57%. Считают, Украине надо стремиться, если не к такому показателю, то к чему-то подобному. Поэтому будущий турфорум решили сделать не просто выставкой фотографий, а заявкой на курортный сезон. Очевидно, что Будет курортный сезон. И наша задача в связи с этим увеличить объемы туристов, которых мы можем принять в запорожской области, потому что это огромный доход. Считают, форум должен быть направлен на развитие туризма в регионе, а бизнесмены рассчитывают получить не просто туристический бренд Запорожья, наполненный содержанием, но и его продвижение. Мы абсолютно уверены, что продавать нам нечего. Мы не создали продукта, мы не создали бренда, который нужно продавать. То есть мы не наполнили брендом Запорожье туристическое. Какое это Запорожье? Или это многонациональное Запорожье? Или это Запорожье промышленное? Или там? Ну, то есть какой-то бренд должен продаваться. Без этого продать невозможно. Основне завдання зробити Запоріжжя не лише море туристичне, а зробити в цілому все запорізький край в'їзним, туристичним для того, щоб ти казалося, що було побачити не лише в Бердянській, те, що знаємо, або Азовське море, При Азовське, район, а й всі території, щоб було цікаво, щоб не було такої думки, що Запоріжжя, наприклад, це місто одного дня. Деньги на развитие туристических мест должен дать бизнес, который там работает, уверен губернатор. Со своей стороны, Валерий Баранов пообещал выйти на Министерство транспорта с предложением провести к курортам и другим достопримечательностям области такие маршруты, чтобы добраться к ним можно было из любой точки Украины.